Знаю тебя, кругозора гор, гранитной короной скал, занимаю тебя разговором, чтобы легче дышал, крепче спал, феодального замка боками, меховыми руками плюща. Знаешь, плющ, обнимающий камень, 104 руки и ручья. Но не жимолость я и не плющ я. Даже ты, что руки мне родней, не расплющен, а вольно отпущен на все стороны мысли моей. Кругом клумбы и кругом колодца, куда камень придет седым, круговой порукой сиротства, одиночество круглым моим. Так вплелась в мои русые пряди не одна серебристая прядь, и рекой, разошедшейся надве, чтобы остров создать и обнять всей Савойей и всем пьемонтом, и немножко хребет надломя, обнимаю тебя горизонтом голубым и руками двумя.